Всем привет, я тут Трубач Елисей и ФРО Фростборн, короче. Сейчас мы с вами откроем деревянные клоны, потому что я тупанул, и когда открывал сундук, я это не снял на камеру. Так что let it go, let it go. Давай сейчас откроем. Давай идти. Кун-кулинь, открываем сундучок. Как вы думаете, что-то дадут? Что-нибудь дадут, думаете? Мне кажется, максимум, что мне дадут, это зеленый сет и по фигне. Фу. Ну, с Богом. Вот, у меня сейчас вообще ничего нету. Ага. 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 То есть, по-вашему, я могу вот так идти. Понимаете, допустим, это у меня вот все останется на один удар. Я смогу пойти на друидов. Вот так. На минуточку. Кстати, да, на друидов я уже все. И синьку потерял, и не синьку. А, ну синьку и ботинки зеленые. Спасибо вам, разработчики, мой любимый посох пепла. Пепел. Пеполе, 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 пеполе. Кстати, ребят, пожалуйста, пишите, кто продаст посох гнева и этой следопыта, а также мага. Я куплю. Мой сервер это Бета Азия. 69 уровень. Я также играю на КИС. ЦИС. Ну, на ЦИСе, короче. Да. Бета International, Бета Европа и Бета Америка. Я на них играю, но очень редко. Там может раз. То есть на ЦИС я захожу там может ну раз где-то дней в 10, а на остальные сервера вообще не захожу. Так что, ребята, вот такой вот. Оцените ролик. А я не заметил еще здесь скорости даже хороший, по-моему. Так что, ребят, если вам ролик понравился, оцените его указом. Ну, всем отличного настроения и всем пока.